Ребят, вот скотина на шкаф ногами стала и орет. И на шкаф, где корм лежит. Она знает, где хранится ее жратва. У нее аппетит всегда хороший. А вот Мурка, она в меру ест. Она не переедает. Веслоухая шотландская кошка. Все разные, ребят, но все прикольные. Коты вроде бы они не как собаки, там они обучаемые, но они прикольные.